Всем привет! В сегодняшнем видео хочу познакомить вас с электронным кошельком Payer. В дальнейшем еще в ближайшее время я вас познакомлю с другими кошелечками, с теми например, с которыми я столкнулся, которые мне понадобились, чтобы вы смогли также их открыть для себя и уже начать зарабатывать. Вот, открыв данный кошелек Payer, ссылочку под видео найдете, как всегда. Уже можно даже с помощью его одного делать некие операции и зарабатывать. Я это, конечно, немножко запоздало все-таки сделал, но необходимо было изначально, хоть я был вскользь сказал об этом, но были вопросы от партнеров, что где, как, что. Поэтому я решил это сделать видео все-таки для вас. И значит, перейдя по ссылочке, как я уже сказал, вы попадете на данную страничку. И вам необходимо будет создать свой кошелек. Нажимаем на создать, и у вас появляется такая штучка. Здесь вам необходимо оставить свой email, подтвердить такую капчу, код безопасности ввести, поставить галочку и нажать продолжить. Потом в следующей форме опять-таки заполнить все поля, свои данные завести, и уже непосредственно вы попадете в свой кабинет. Я сейчас проделаю вход и потом уже покажу, как сам кабинет будет выглядеть в дальнейшем. Вот. Так что я ставлю сейчас видео на паузу и затем, после того как зайду, уже включу. Я вошел в свой кабинет. Таким образом вот он выглядит. И у вас он таким образом будет выглядеть. Разница будет в номере счета и балансе. Вот здесь баланс можно посмотреть. Он будет отображаться здесь. Доллары, рубли, евро. А также здесь вот он будет прописываться. И сам итог. Значит, это ваш аккаунт. Вот здесь непосредственно такая панелька. Если вам необходимо будет пополнить свой кошелек, вы можете выполнить через эту функцию. Кликнуть на пополнить, ввести данные, выбрать валюту, сумму и уже, следуя по цепочке, произвести эту операцию. Перевести вы сможете таким образом. Указываете сумму, затем указываете также валюту. Затем вам нужно будет указать, через какую систему вы дальше будете переводить. И уже нажав туда, указываете там номер и расчетный счет и переводите. Также вы можете обменять в самом кошельке данные валюты. Скажем, у меня, например, рубли. Вы можете поменять на доллары, либо на евро. Ну, одним словом, сконвертировать. Вот, поддержка, история там расчетов, таким образом. То есть, в принципе, ничего сложного нету, вы сможете сами уже просмотреть. Значит, здесь была активность, да, мои карты. Вы сможете себе заказать карты и пластиковые, и уже пользоваться им также удобно. Если у вас есть какой-то сайт, вы можете привязать и уже расчеты вести через ваш кошелечек. Также рефералы и массовые платежи. Вот так вот. На этом бы я хотел остановиться, не забирать ваше лишнее время, личное время, лишнего, надеюсь, как у меня его не хватает всегда времени. Вот, поэтому не хочу забирать у вас время. Разберете здесь уже, в принципе, все просто, ничего сложного нету. Ну и в дальнейшем, в следующих видео я вас познакомлю с теми кошелечками, которые нам понадобятся в дальнейшем. Также на этом прощаюсь. Успехов вам. Всего хорошего. Подписывайтесь, если вы не подписались. Будете первыми узнавать. Все, пока-пока.